Я с превеликим удовольствием расцарапал свой iPhone, потому что сегодня я перешел на Android, и мне он больше нравится. Смотрите разницу. Вот он, мой айфончик, набирает 25 баллов из 100 в телеграм-боте Майтиков ПС, где вы можете посмотреть мощность вашего телефона по 100-бальной шкале. Android мой набрал 40 баллов из 100, понимаете разницу? Он дешевле и набирает больше баллов по мощности. А сколько ваше устройство там набирает баллов? Напишите в комментариях свой результат.